Всем привет! Сегодня мы с вами будем готовить домашнюю колбасу. У меня тут килограмм свинины, 300 грамм мяса индейки, свинина с жирком. Еще мне понадобится 100 грамм чеснока, черный перец, чайная ложка, пол чайной ложки острого перца, чайная ложка паприки, пол чайной ложки сахара и столовая ложка соли. Это все, что понадобится нам для начинки, для нашей колбасы. Остальное покажу дальше. Для начала нам нужно нарезать мясо мелкими кусочками. Мясо я специально взяла подмороженное, чтобы его было легче нарезать. Нарезаю его сначала вот на такие пластинки. Если у вас мясо без жира, то возьмите отдельно еще какой-нибудь жир, тоже сало, грамм 200, чтобы колбаса не получилась у вас сухой. Если вы свинину не едите, то замените ее говядиной, но тоже тогда говяжий жир возьмите, грамм 200. Бараний будет застывать, я думаю, что бараний не подойдет. Или ее придется разогревать перед тем, как есть. Нарезала свинину вот на пласты. Теперь буду резать ее на кубики. Толщиной где-то получилось вот по сантиметру примерно. Берите подмороженное мясо, его легче нарезать будет кубиками мелко. Если оно будет мягким, нарезать будете мучиться. И дальше мелко-мелко буду вот так резать. Все, вот так это мясо нарезала. И теперь буду индейку нарезать точно так же, мелким кубиком. Тоже пластами, а потом кубиками. Точно так же. Мясо тает прямо на глазах. Можно подморозить даже побольше. Чтобы пока вы нарезаете, оно не растаяло. У меня слегка было подморожено. Все мясо нарубила. И теперь нам надо чеснок. У меня здесь 100 грамм чеснока. Надо его мелко тоже нарубить. Можно через чесночницу, через чеснокодавилку, но я все порежу меленько. Так вкуснее будет. Все, весь чеснок нарезала и тоже отправляю сюда к мясу. Не бойтесь, чеснока немного. На это количество мяса самое то. Теперь сюда отправляю все специи, которые перечислила. И еще воду. Наливаю сюда грамм 100 воды. И все это хорошенечко перемешиваю. Хорошенько перемешала. Наш фарш нам надо в оболочку начинить. Вот такая продается в магазинах натуральная оболочка для колбас или черева. В супермаркетах продаются, в эко-магазинах, фермерских, во всяких магазинах у нас продается в Москве. В других странах, честно говоря, не знаю где, но думаю, что где-то в мясном отделе тоже. Я их промыла теплой водой и оставила на полчаса в этой же воде теплой. Теперь смотрите, у меня есть специальная насадка, через которую можно спокойно это начинить через мясорубку. Но при этом надо испачкать свою мясорубку, потом ее мыть. Это же целое дело. Смотрите, намного проще взять бутылочку, отрезать от нее вот эту часть, взять вот эту колбаску, вернее, череву, оболочку, подуть в нее чуть-чуть, раскрылась, чтобы она вот так. Натянуть на эту бутылочку, на горлышко, надеть краешек. Вот так. И не надо заморачиваться с мясорубкой, искать эту насадку, у кого нет. Все. Теперь можно привязать ее. У меня вот такая веревка, можно обычной ниткой, чтобы она не убегала у вас. Можно просто держать и все. Тоже не обязательно даже завязывать.
Все, вот так завяжу. И вот так быстренько можно начинить. Посмотрите, не пачкая лишнюю посуду. Очень удобно. Сильно не набивайте. Ну, так продвигаю по всей длине потихонечку. Вот таким образом я буду начинять все наши оболочки. Вот так начинить надо каждую оболочку. Не сильно туго. Кончики я оставила. И их надо завязать. Можно не оставлять, побольше еще начинить чуть-чуть. И веревочкой завязать. Вот так. Все, завязали. И также второй конец завязываете. Все. Завязали оба конца. А потом можно вот так ее подкрутить и завязать еще в нескольких местах, чтобы она у нас была в форме колбаски. Можно так, можно как-нибудь вот так, как вам нравится. Какая форма вам нравится, так и перевязывайте. Сейчас я завяжу. Можно по-разному. Одну так, одну по-другому. Главное, чтобы она не разваливалась. Всю ее вместе соединить. Здесь перевяжу. Здесь перевяжу. Это уже на ваш вкус, на ваше усмотрение. Как вам нравится, так и завяжите. Можете сделать как маленькие сардельки и так ее соединить. Ну, в принципе, оно примерно так и получается, только разной закрутки. И вот тут кончик свяжу, и будет достаточно. Так. Если нет такой нитки, можно взять обычную, только в несколько раз ее соединить, чтобы не в одинарный слой она была. Вот так. Все. И так проделываем со всеми колбасками. Накрутила я колбасок. В общем, вот произвольной формы. И такая тут есть. Вот. Как вам нравится, это на ваше усмотрение. Длина 5 метров, диаметр 34-36. Ну, это так, и на всякий случай, вдруг кому пригодится именно такое. И вот, в общем, с этой баночки получилось, что половина ее ушла. То есть на это количество мяса половина вот с этой баночки ушло, да, оболочки. То есть можно взять в 2 раза больше мяса и сделать в 2 раза больше колбасы. Перекладываем другую посуду в миску и убираем в холодильник. Сами можем заняться своими делами пока. А это пусть полежит в холодильнике. Хотя бы часика 3-4. У меня прошло часа 4, может быть 5. И теперь продолжаю со своей колбасой колдовать. В общем, колбасу я достала из холодильника. И надо ее проколоть зубочисткой в нескольких местах. Ну, вот так все. Чтобы когда мы ее варили, она не полопалась. Всю попрокалываю. Вот так. А то есть вероятность, что она лопнет и вылезет у вас вся, если ее не проколоть. Я вот это обычно зубочисткой делаю. Никакие инструменты. Все. И теперь отправляемся к плите. Я поставила кастрюлю с водой кипеть. Набрала туда 3 литра воды. Вода закипела. Я отправляю сюда чайную ложку соли. Отправляю несколько листочков лаврового листа. Ну, сколько у меня? Раз, два, три, 4 попалось. В принципе, 3-4, сколько попадется. И горсточку перца горошком черного. И отправляю сюда нашу колбасу.
Так, чтобы она вся была прикрыта водой. Жду, когда она закипит, и после закипания буду варить полчаса. Вода закипела, сейчас я сниму пенку, убавлю ход и накрою крышкой. И буду варить еще полчаса. Прошло полчаса, и я выкладываю с кастрюльки нашу колбасу. Все это выкладываю, и теперь надо дать обязательно остыть ей. Оставлю на доске, пускай остывает. В сковородке я разогрела растительное масло без запаха. И теперь отправляю нашу колбасу. Она подсохла. Отправляю сюда колбасу. В принципе, можно было после варки вот так ее обсушить и отправить в морозилку. И когда надо, на празднике, не на празднике, достать, и только уже останется ее разморозить и обжарить. Так что очень удобно заранее заготовить колбасу. Буду жарить до румяной корочки и переворачивать. Накрою крышкой, а то она сейчас будет брызгать по всей кухне. И пусть жарится. Прошло 5 минут. Буду переворачивать. Можно выключить и перевернуть, потому что очень опасно, очень сильно брызгает. Она же у нас сочная. Влага с нее выходит потихоньку. Вот так. И еще минут 5 с другой стороны. Прошло еще 5 минут. Выключила. Наша колбаса готова. С этой стороны тоже подрумянилась. А запах, чесночок делает свое дело. Сейчас чуть-чуть остынет. Покажу. Сейчас я порежу и посмотрим, какая она у нас внутри. Еще не остыла. Еще горячая. Смотрите. Вот такая колбаса у нас сегодня с вами получилась. Она очень вкусная. Попробуйте, вам понравится. Ну а я хочу сказать всем большое спасибо за подписку, за лайки, за комментарии. Мирного вам неба над головой. Всего самого наилучшего. Пока-пока.